Алло, пойдешь, все, что ищешь, найдешь. Ну что, нельзя не отдать должное Много раз организаторам мероприятия. на Масленицу красавицу. Но начали ровно в 11, Масленичная красавица. как и было обещано. На такой вот мастер-класс. Ни минутой позже. Приглашают вас. Ждет тебя успешный двор, где через валенок можно поскакать, лошадку обуздать и шары покатать. Кругобол для всех сюрприз. Ну, Найдете как можете, приз для вас. можно передавать поздравления и пожелания. Все мои близкие со мной рядом. Такое зрелище не пропустит никто в мире. Все, с удовольствием транслирую и вас с праздником. И тянет наш канат. Всех богатырей. Но сразу должен сказать, Сила ждет площадка. сразу должен сказать, Богатырская наша сила. Находим парк. число участников на втором этаже всегда лучше, чем на первом. Все видно. Эх, вот мне бы такую позицию, я бы все увидел. С огромным желанием в парке сделать фото на память о праздничном гулянье. Там ждут вас стелы. Ну так вот, хламы, начали точно по расписанию, и чудо-шары. но участников больше не стало. Думай быстро, не зевай. Сообщаем благовест. Ждет вас в парке длинный конец. А сейчас всем на удивление модное представление. Гости Масленицу ждет. Масленица длинная, сытая, старинная. Самоваром огоньков, снегом ветерком. Позовем на праздник всех, кто любит веселье и смех. Тут вас игры забавные. Я хочу лучше играть, лучше смотреть. Масленицу широкая обнимает, а сесту встречает веселье. Пойдем читаем, рассказать плакат. Лес проснулся ото сна. В гости к нам идет весна. Иду. Дела меня много. Снег убрать с деревьев и дорожек. Вот эта группа юных участников праздника направилась, как я понял, в парк. Весна, мы тебе очень рады. А я приготовила для вас весенний сюрприз. А где же мой волшебный платочек? Неужели потерял? Петрушка, ты его не видел? Ой, была я у ручья, отдыхала, слушала пение птиц, подснежники распустила, там, наверное, обронила. Пойду поищу. Весна, а давай я тебе помогу его отыскать. Ваша работа. А из каких ДК? Какие? Со всей централизованной клубной системы. А, все. Все 6 муниципальных образований. Муниципальное образование. Сегодня свои вот такие замечательные маски. Да. Готовили специально. Как красиво в лесу. Солнце пригревает, тает снег. На деревьях набухли почки. А как славно поют птицы. А я вся старая. Шубка на мне старая. Хвост старый. Фу-фу-фу. Как же я сама себе не нравлюсь. Надо что-то придумать. Что же такое придумать? Но, знаете, Я в густом лесу живу, думаю. есть, конечно, некие объективные причины тому, что гостей праздников не густо. Вот бы мне заснуть, и чтобы приснилась жареная курочка. Так нет же, живот учить,
спать мешает. Первых из программы праздника проводов русской зимы убрали столб. Убрали столб, но вы знаете, это был такой своего рода аттракцион. Девочка пришла. О, какой! Это же я, Лиса. Ты почему грустишь? Девчонки, привет. Здравствуй. А скажите, что здесь такое делают? А, это изготавливают, их, да? Я есть хочу. А я хотела чтобы я мечты все исполнились. Давай, только ты думаешь, А здесь изготавливают маленьких маслениц, символов праздника. нет еще. Уж больно ты шустрая. То есть любой может подойти и под руководством преподавателей вот такие фигурки изготовить. Покажи свою, пожалуйста. Ой, какая красивая. Возьмешь с собой? А. И аккуратненько головку формируем. Голова будет здесь уходить. Держи руками плотнее, держи ее. Да, вперед. А давайте-ка я сейчас зайду с той стороны. А я есть хочу. Вот. И мне хочется этого. Как его? Волшебного. Превратиться Еще в получается кого-нибудь такой другого. небольшой городок мастеров. Может быть, другим не так есть хочется. Вот придумали, так придумали. Превратиться захотели. Как? Это надо. Ну да ладно. Помогу вам. Правда? Конечно. Есть у меня волшебный платочек. Ну, нашла я его. То им накроется и волшебные слова скажет, то сразу превратится, кто хочет. Ура! Мы будем превращаться. Неси скорее свой платок. Я превращусь в Снегурочку. А я тогда Деда Мороза. Вот стану Дедом Мороза и подарю себе обед. Жареную курочку. Таким хвостом светлым, нигде не пропаду. Превращусь в Снегурочку, и будет у меня шутка. Ну так вот, я, по-моему, не договорил. Но народ подходит. Так вот, в чем, мне кажется, есть объективные причины того, что массовость праздника проводов русской зимы оказалась несколько заниженной по сравнению с ожидаемой. Убрали, говорю, еще раз столб. Все ясно. Давай скорее, потом. Я буду превращаться в Деда Мороза. Чего это тебе? Так. Давай мне. Я превращусь Но у в этих вот Снегурочку. в этом секторе можно при желании подкрепиться. Ты вредная, хитрая, а Снегурочка какая? Она добрая, ласковая. Не получится из тебя, Снегур. Давай платок мне. Нет, мне платок. Я хочу... Вот они, символы сегодняшнего праздника.
Мне я сказала. Ладно уж, бери платок, а то порвешь. Помоги мне. А вот простите, пожалуйста, с праздником вас. По сравнению с домашним, ничего? Волшебный Хорошо, отлично. Раз, два, три. Меня в Снегурочку превратили. Я же говорил, не получится с тебя, Снегурочка. Ты не Снегурочка, а Козюрочка. Нет, красивый платок, обманщик. Ну так вот, никак не договорил фразу «убрали стол». Убрали стол, за которую богатыри, Хотя казалось которые богатыри должны были преодолеть этого, как его, вкуснее. и снять развешанные на нем призы. Ну, надо сказать, что, Платочек. Раз, два, три. ну, короче говоря, Деда Мороза превратили. аттракцион был достаточно серьезный и требовал определенной физической подготовки. И так сказать, допуска. Ну, в общем, нет столба, а ведь известно, Ой, сейчас что многие, все-таки многие ходили на праздник ради того, чтобы посмотреть именно на это развлечение. Так, а здесь что такое? Привет, с праздником! И вас. С праздником. Вот какие поклонники у нашего YouTube канала Артищев 9. И не сомневаюсь, стреляют они так же хорошо. Мы стали популярными, если сейчас выберем что-нибудь. Да не может быть такого, чтобы потом... Давайте сюда. А вот сейчас он сама проверит.